Всем привет! Когда-то давно у меня появилась такая проблема, где-то после 50 тысяч появился стук. Я не мог понять, что это. Я перетряхнул весь перед. Был стучок такой раздражающий, это когда на гребенку выезжаешь, и он долбил как будто как по мозгам. Я не знал, мужики, что делать. Я перетряс весь перед. Трогал и рулевые тяги, и шаровые, и стабилизаторы. В общем, ни хрена не мог понять, что там. Щупал в рулевой рейке эти валы. Тоже как бы стук я вообще сразу не определил. Ну как-то раз я ковырялся и менял масло. У меня ямы нету. Колеса у меня были вывернутые влево. Я как бы начал эту банку-то с маслом убирать. Ну и тупо взял за кожух этого вала с правой стороны и толкнул его чуть-чуть. И вы представляете, у меня тук такой стучок. Оба она. Я думаю, нифига себе, не мог понять сначала. А в чем весь прикол, когда мужики колеса стоят прямо, вал короче выходит из рулевой рейки. И я как бы не мог понять, что там стучит, потому что рукой, видать, удар, ну как бы толчок не такой резкий. И он как бы у меня, я не мог определить лично, что у меня стучит. Перекопал весь передок и не знал, что делать. Все, а здесь просто случайно я как бы толкнул его, он стук, и все, давай его рукой качать. И опять ни хрена, тишина. Это видать, когда вот еду прямо, да, по гребенке. Там совсем другое сопротивление и удары, наверное, порезче. И вот поэтому и создавался этот стук по ходу дела. А причина в чем? Причина вот в этой гребаной втулке. Я тогда еще, у меня канала не было, я как бы не снимал. Как бы давно снял уже, а это на глаза попалось мне, эта втулочка. Я думаю, ну, запилю видосик, может кому и пригодится, как бы тоже тема серьезная, как появится какой-нибудь стук, так хер поймешь, где что искать. Вот здесь стояла второпластовая, как бы втулочка пластмассовая во внутрях. И вот по ходу дела ее расколотило и стало брякать. Вот тут еще сальничек стоит такой. Все, я ее новенькую заказал. Вот сюда сразу набил смазки побольше, потому что сальник со стороны сальник стоит, чтобы масло не давило сюда, а здесь как бы сухо, вал ходит здесь. Ну я сюда еще натолкал от души, короче, не помешает. Вот так я определил, что стучит. Совсем, мужики, случайно. А стук такой был вообще противный, то есть, то нету. Вот смотрите, как я его нашел. Вот когда у нас колеса прямо, к примеру, да, стоят, вот вал вот так торчит, ну, где-то вот так, не слишком длинный он. И когда вы его шатаете, он как бы, ну, как бы не мог я определить, что он там какой-то стук есть. А когда машина у меня стояла, вывернутые колеса влево, вал вот так удлинился у меня. Я его хвать там прям за этот чехол, кожух резиновый. И вот так, тук он у меня, опа, и стукнул. И опять как бы мертво стоит. Все, я ее вот снял, эту втулочку. Делов, кто не знает, ну, минут 40 работы, дольше колесо снимать и как бы тягу рулевую отворачивать, и все. Вот здесь будет тягу рулевую от этого вала отворачиваете, снимаете ее полностью. Кожух тоже на тягу прям сдвигаете. И все, руль выворачиваете, чтобы вал у вас ушел, чтобы вывернуть ее. Когда втулочку выверните, оттуда польется масло. Ну я подставил банку, я все равно его потом, чтобы на пол мне не лилось, я его потом все равно же не заливал, как бы там песок, грязь, сами понимаете, что это уже хрень получится. Я купил баночку, как бы
этой жидкости в ГУР. Добавил где-то, ну, с пол-литра, может, ушло у меня, чуть больше. Я еще маленько пошатал вот так, как бы рулевой рейкой чуть-чуть. Масло там еще побольше вытекло, чтобы как бы и освежить. Маслечко в гидраче. Ну и в общем, я ее завернул обратно. Чем ее снимать, мужики, я покупал вот, как бы вот смотрите, вал вот так, да, до конца увел. Вот я покупал вот такую башку здоровенную. Размер на 46. Вот так ее ставите там. И длинным воротком прям со стороны, где у вас колесо стоит, вообще прям удобно. Раз ее и как бы отворачиваете. Совсем недолго. Если кто не хочет заморочиться вот с такой башку вот эту покупать, она как бы не дешевая, можно еще сделать вот такой приблудный ключ. Любой. Можете даже какой-то поменьше, лишь бы размер у вас потом был. Можно болгаркой выточить, чтобы он был на 46, чтобы подходил вот под эту втулочку. Берете его вот так, тык, на эту втулку ставите. Также длинный вороток, например, вставляете в нее и отворачиваете. Ее главное сдернуть. Она легко отворачивается и все. Вот такая втулка. Ох и приблуда. Она мне нервы потрепала вообще. Все, я ее поменял. Мужики, все, я нарадоваться не мог. Где-то я месяца 2 вот с этим стуком катался. Он мне просто вышибал как бы мозги. Ну, все некогда было докопаться, а тут вот реально чисто случайно, ё-моё. И стук такой, знаете, вот как с правой стороны, где-то снизу, как будто, ну, железо об железо долбится. Когда на гребенку, например, вы едете, да, прямо вал у вас стоит вот в этой втулке, а если она раздолбанная, вот он вот так калашматит там. Как бы усилие другое. Рукой вот, ну рукой я не мог определить. Как бы там плотничком все, а когда на гребенке там вот так она тарабанит. Вот кому нужно, вот решил с вами поделиться, как бы тема вообще вот эти стуки противная, когда не знаешь куда лезть и можешь раскидать пол машины и толку никакого. Я смотрел видосы. Там где-то надо снимать там рулевую рейку. Да ни хрена тут не надо снимать. Делов минут 30, ё-моё. Все, завернули ее. Поставили все на место. Маслечко залили. ГУР маленько прокачали. Машину подняли. ГУР покатали маленько, чтобы как бы масло везде разошлось. Уровень сделали. И порядок. Вот такая втулка, мужики. Что-то не помню я, 800 рублей что ли стоит, или чуть побольше. Где-то после 50 тысяч она у меня начала тарабанить. Вот такая втулка. Жопа была из-за нее. Всем спасибо, всем пока.